очень приятно, что вы все подошли сюда. Хотите с нами вместе покушать? Это коллеги, мэр города Асена. Вон мэр стоит за ней. Wanneer je alles achter moet laten en vluchten uit een land dat je niet is. Нам очень тяжело представить, как это чувствуется, когда надо убежать со страны, которая такая важная для вас. Dat je geliefden moet achterlaten en constant in angst leeft over hun lot. Когда остаются люди дома, которые очень важны для вас, и с которыми вы с удовольствием провели этот вечер. De offers die u moet brengen, typeer ik als onmenselijk. Это очень тяжело, скажем так, даже непонятно, как это можно вообще, скажем так, принять решение, себя уважать, может быть. U verdient ons diepste respect. Мы с вами живем вместе, к сожалению. Wij realiseren ons dat de onafhankelijkheid van Oekraïne ook van groot belang is. Onze veiligheid, onze afhankelijkheid, dat van heel Europa. Украина, чтобы она была, осталась страной отдельно. Это не только для Украины важно, эти наши жители, а для всей Европы, потому что она держит границу. Мы очень надеемся, что война скоро закончится. Хвоста-то я побежала. Wij zijn dan ook erg blij dat we iets voor u terug kunnen doen door u een veilig onderkomen te bieden. Нас радует, что мы, если не с другим, то хотя бы с тем, что хорошее место здесь можем вам дать, можем помочь на данный момент. Wij beschouwen dit niet als humanitaire hulp, maar als steun in de rug in deze moeilijke tijd. Это не только помощь для вас, это более, как мы хотим сказать, не гуманитарная помощь, а как, скажем так, горячие. Voor nu hopen we dat u even de ellende achter u kunt laten en op deze oudejaarsavond kunt genieten van de maaltijd die wij voor u zullen serveren. Voordat ik het buffet open, wil ik ook nog even graag het woord geven aan de burgemeester van Assen. Niet in dat je het grote buffet gaat, dus dat is je merk worden dan niet zulke stomme aan het gedaan. Ja, wat je merk. Je zou wel dat kunnen. Goedenavond. Ja, dat weet je. Goedenavond. Ik hoop dat jullie je plek in Assen een beetje gevonden hebben. Wanneer is de woensdag nog een beetje gemeten die spaten in Zeeland? Net als op heel veel andere plekken in Nederland proberen we gewoon voor mensen die uit Oekraïne komen een veilige plek te bieden. Dat gebeurt op heel veel plekken, maar ik vind deze plek wel heel bijzonder. Er zijn natuurlijk heel veel plekken nodig waar je mensen kunt huisvesten en vaak wordt het een vorm van handel. Ja, wordt het een vorm van geld verdienen. Говорят, что очень многие места есть, куда тоже могут беженцы заселиться, но обычно там и только нечистое дело, скажем так. Обычно они с этого бизнес делают, как, например, гостиницы или там работодатели потом становятся. Maar hier is het heel bijzonder dat dit bedrijf Winifred gezegd heeft, wij willen gewoon graag zelf een bijdrage leveren. En het gaat niet om het geld, wij willen een bijdrage leveren. Страхованная компания Unive, наоборот, она говорит, мы не хотим, скажем так, денег из-за этого, мы просто даем вам выставку, чтобы вы здесь могли жить, находиться. Страховая компания. Мы не знаем, что это место, где вообще бесплатно дают местное жительство для беженцев в Колумбии. Мы очень гордимся этой фирмой. Ай, похлопайте! In Nederland, bij de jaarwisseling, dan wensen we mensen een gelukkig nieuwjaar. Когда в Голландии наступает Новый год, мы желаем друг другу, скажем так, радостный и хороший Новый год. En dat
gelukkig jaar wil ik ook u wensen. Мы хотим это тоже вам пожелать, чтобы у вас тоже очень хороший и веселый Новый год был. Niet alleen ik, maar ik ben hier samen met mijn wethouder Korstaal. Wij willen u een gelukkig nieuwjaar wensen, maar vooral een beter nieuwjaar. Говорит, что мы тут вместе с нашим коллегой Корстал, и говорит не только я, но и он, и вообще все правительство хочет вам пожелать не только, скажем так, счастливое, но еще и лучший Новый год, чем предыдущий. Nieuwjaar is ook altijd weer op weg naar een nieuwe toekomst, naar nieuwe kansen. Новый год всегда новый путь для новых возможностей. Ik hoop dat die kansen u vooral weer naar vrede en veiligheid brengen. Мы надеемся, что эти возможности вас приведут в хорошее место и в безопасное место. Здесь, в очередь. Мы достаточно разговаривали. Давайте откроем буфет и начнем кушать. Приятного аппетита вам!